Всем привет! Это опять Артем Колесов. Обучение СЭФ-2 вингфойлингу. И сегодня мы будем учиться хождению против ветра в водоизмещающем режиме. Я надеюсь, что вы посмотрели ролики по приводу увалу и все у вас получилось. Вы смогли ехать змеечкой. Вот. И теперь настало время все это сложить в одно целое и идти против ветра. Итак, вы уже почувствовали, как вы можете разогнать доску, увалить ее вниз по ветру, как ее привести. И наверняка уже у вас, может быть, даже у многих получилось проехать против ветра и вернуться в точку старта. Но на всякий случай, для тех, у кого получилось вернуться, все равно посмотрите это видео. Здесь будут небольшие нюансы. Итак, эффективность регулировки в водоизмещающем режиме зависит от нескольких факторов. Первое правило, запоминайте. Передняя рука должна быть все время у вас. Если нос доски, это 12 часов. Если вы идете правым галсом, то на 11 часов. А если левым, то на час дня. Еще раз. Если нос доски это 12, то передняя рука должна быть все время немножко впереди. Не заводить винт на корму, как при резком приводе, а удерживать винт впереди. И задней рукой подтягивать и отпускать винт. Тяга должна быть, это второй момент. Тяга должна быть минимально возможная. Сильно винт не затягивать на максимальной тяге. Будет тяжело выдавить доску корпусом против ветра. Третий момент. Мы разворачиваем доску носом на ветер, не заводя винт назад, а оставляя его впереди, выдавливаем корпусом. То есть вот если посмотреть на мои бедра сейчас, может быть будет видно, что я пытаюсь выдавить доску корпусом. Но на видео на воде это будет видно лучше. Так, это третий момент. Четвертый момент, очень важный. Поперечный баллон винга можно считать вашим вектором тяги. Соответственно, если у вас вы затянули руку и поперечный баллон направлен вверх, вас будет тянуть вверх. Если же вы опустили винт и максимально приближаете к горизонтальному положению поперечный баллон, но горизонта не получится, потому что две руки параллельно быть не могут. Передняя рука должна быть всегда выше задней. Вот в этом положении ваш винт будет работать оптимально для хождения против ветра. Не в таком, а вот в таком. Вот. И еще раз повторюсь. Первое. Это рука передняя на 11 или на час. Второе. Не разворачиваем винт не оттягиваем винт назад, а разворачиваем доску корпусом. Третье. Тяга минимальная, сильно не затягиваем заднюю руку. И четвертое, это поперечный баллон, вектор тяги. Максимально стремится к горизонтальному положению. Ну вот, собственно говоря, и все. Теперь идите и пробуйте это все на воде. На воде. Плавно увалили, разогнали доску. Передняя рука на 11 часов. Тяга минимальная. И как только доска набрала минимальную скорость, начинаем разворачивать бедра и выдавливать задней ногой доску против ветра. Чувствуем, замедляется, немножечко увалились, а потом опять привелись. Естественно, привод длиннее по времени, чем увал. Напоминаю, тяга минимальная, передняя рука на правом галсе на 11 часов, на левом на 13. Плавно ведем доску против ветра. В более сильный ветер или в более большие волны, главное, не теряем стойку. Стоим прямо вертикально над доской. Передняя рука, еще раз повторюсь, на 11 часов. Тяга минимальная. Движение по приводу увалу менее амплитудное на большой скорости. Этого будет достаточно, чтобы вести доску четко против ветра. Итак, я надеюсь, у вас все получилось. Вы не просто вернулись в точку старта, а еще и ушли вверх по ветру. Если не разобрались с лавировкой, пишите, звоните, дадим пояснения, комментарии. Вот, очень интересное мнение инструкторов. Так что скоро будем переходить на гидрофойл. Следующий ролик будет небольшой о пампинге в водоизмещающем режиме. Это хорошее подготовительное упражнение для выхода на гидрофойл. С вами был Артем Колесов. Это были видеоролики СЭФ-2. Всем летать, катать. Чао, какао.